Всем, ребят, привет! Сегодня у нас 25-е. Вот приехал домой. Выпустил своих курочек. Там боятся что-то. Чпугнем. Время уже 6. Зажирели. Ой, ребят, что боятся. У нас уже 6, уже поздно. Погода так себе ветреная. Ладно, выгоню всех сейчас, попробую всех пугнуть. Ну вот, ребят, всех, кто полетел, так пугнул. Ветер у нас сильный, нас относит туда, в сторону. Сильный ветер. Да, они тем более уже накормленные. Завтра, может, что-нибудь покажут. Ну, вон парочка бьет, там шейка, чулковый головастик. Сильный ветерок такой, неприятный для них. Да еще и снег как бы мешает. Че будем гонять? Вон там шейка бьет. Падает, аж падает. Головастый поднимается. Вот они, пара. О, шейка на посадку заходит. Вот она. Вот она, молодец. Молодец, моя хорошая. Вот она. Вот она, щелчок. Молодец. Вот она сколько раз. Вот, тянет. Давай, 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 давай. Молодчина. Вот она, молодцом. Давай, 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 давай. Вот она. Вот она против ветра как. Молодчинка. Вот она, молодец. Головастый кого-то попер уже. Кого-то, ребят, он в сторону отвалил. Глаз тоже должен неплохо лупить так. Тоже должен неплохо так. У него игра тоже неплохая. Все, куда-то отошел головастик. А вон он. Вон он. Вот он. Вот он с игрой там. Вот щелчок. Он будет долго лететь. Он против ветра сейчас падать будет. Вот он. Ребят, место сменить плохо снимать. Да, он все на больницу падает. Сильный ветер. Ладно, ребят, на этом все. Вот такая погода. Пока всем.